сказал Леонид Макарович, украинская черта на есть. сегодня человек может взять, вот у тебя есть сумма, которая в состоянии обслужить полноценно эту землю, ты имеешь право. Если ее нет, ты уже вредитель. У нас вредительством занимается 90% крупных владельцев земли. Спасибо, что вы пришли. Не знаю, удовлетворены вы или нет. Встречи я бы хотел, чтобы одно ну, на будущее был какой-то результат для вас. И последнее о чем мы говорили, если есть какие-то личные вопросы, там, проблемы, я здесь, пожалуйста, тогда, вопросы, пожалуйста, пожалуйста. Неплохо было бы, наверное, от, у нас от всех скажем спасибо, потому что это приятно было по, пообщаться. Э, у нас будет громада вопросы к вам но после всего этого.

<тургивание> давайте сюда, Давай назвали да, У нас два И да, вот, я... а. а. там были названные сроки. Два месяца на размышление. Так давайте на декабря месяц, поставим себе задачу. Но... Если нас это заинтересует, то мы как в своей жизни, в Если мы не если скажете, что... Если я вам вводить, позволю почему то не помочь? не то, чтобы я размахивала, не там кричал. Если Если вы сможете мне это помочь, когда я вам позвоню, то зачем, все, Я не пожалуйста, Все, вот это вопрос. по поводу того, что все равно неправильно, здесь если человек на это... Я когда вижу, что можно с кем-то, я когда зашел, увидел этот депутатский наш только когда я увидел. Я вижу, что тут мне не с кем. Я не, не хочу но, работать с этим. Не могу. понимаете? Нет, день. а знаете, вы, вы, вы же кривите душу. А, делал, душу. Ты, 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 ты. а я объясню почему. Сдался, Валя. Нет, а я, я да, объясню. То что, вы, то, что вы положили на меня ушли, мне все равно, и все равно. Здесь все равно, здесь все равно. Здесь есть один нюанс за вас проголосовали О, люди. Тоже, а, и, Поэтому вы хотите не будут морду, правиль, и будут правильно делать, потому что вы им подсумываете свою эту они позицию заняли. Да? Поэтому будьте любезны отрабатывайте. Они мои соседи, они мои друзья, они мои знакомые, они мои Отрабатывайте, и все будет нормально. А Но я не могу. То, что нужно, отрабатывайте, а то, что нужно помочь, пожалуйста. Чем я, вам... вот, вот, просим, так, я буду консультироваться с да. вами, если какой-то вопрос будет чисто по запорту. Потому да. что мы может. все не можем знать. Ну, тогда рэп, 70, все в в позиция объясняет. Мы сейчас приехали, ну как? Мы приехали, потому что вот, и люди смогли приехать, и мне действительно хочется, чтобы зацепились за эту тему. Но кругом востребовано. Галяне пришли 67 заявок. Одесской области нет. Ну, ну что, ну, ну, ну как это, в это? Ну вот по правилам А, ну, 67 заявок. А Одесской нет. Ну почему? Не верят, наверное. Не верят. Так вот принцип такой. То, что касается ваших консультаций, вот юридически коснулось, вот что-то может по дороге. Облсовет сегодня только сформировал комиссию. Должен провести сессию и официально утвердить. В частности, я ушел из комиссии по промышленности и инвестиции, пошел в ЖКХ, энергосбережение и топливно-энергетический комплекс. Почему? ЖКХ – это те проблемы, которые есть у людей. Промышленности у нет. Сегодня бюджет ничего не дает. И я выборцам ничего не смогу дать. Я буду заниматься инвестициями, встречать китайцев, японцев рассказывать про нашу промышленность, которая нет, а на местах ничего сделать. ЖКХ никто, кстати, не хотел идти. Не было желающих, это болото. Но это вопрос воды, это вопрос дороги, это вопрос освещения, это вопрос школы. Это живые точки, на которые можно повлиять. Сегодня вы не можете представить, в Котовском районе нет ни одного учреждения, которое бы сегодня у него было оформлено право водопользования. Я больше скажу, в Одесской области нет ни одного предприятия, у которого сегодня действующий паспорт для водопользования. Структура. Понятно? Все, здесь лежит, здесь долларов, долго получим, разрешение. Так вот, завтра у Сакашвили собирается компашка решить, как это в Одесской области ни у одного предприятия, включая те предприятия, которые фасуют воду, те, которые разливают воду, не имеют водопользования. Откуда орехи? Откуда орехи? Откуда? Откуда Откуда? Откуда Дома? Посадка? Там? И вы их сдаете, да? Надо, чтобы была война в Крыму, чтобы татарин приехал к вам, купил вот эту машинку, которая чистит орехи. Вот, или пальцы. И куда-то поставляли. Это торговые сети Что нужно для торговой сети? Что? Что -то, вам нужно продать орехи? По хорошей цене. Вам нужно продать орехи. Нет, нет. нет. Здесь совершенно другое. Понимаете, здесь же те темы, о которой мы говорим. Что такое ореха? Чем то же самое что Сегодня, сегодня ореховое масло очень дорого. Чтобы получить ореховое масло, это вот такой вот станочек, он стоит 10 тысяч долларов. Холодного прессования получаете ореховое масло. А остаток, который стоит за это, это высокобелковая добавка. Его забирают все кондитерские фабрики. Если вы посчитаете, сколько стоит ореховое масло, это товар, безысходное производство. Там, там дурни гроши. Но там, моему 40 килограммов в час переработки. Значит, нужно считать, если вы найдете загрузку этого делу, да, ну, на два, на три села возьмите. Рех, мы масло покупаем, без проблем сегодня покупать. Рех, да. Одесская, львовская, кондитерская заберут этот мячик, который есть. Займитесь, я покажу, где. Но я сегодня сейчас поеду в стою, завтра еду в Одессу, я физически не смогу подсказать, да? сказать, то если у вас есть небольшие количества, которые идут по фасовке, единственное, это продукт питания, то кто-то есть, молодые ребята, проехали, взяли пробу, получите на него фитосанитарное заключение. Отдам вам Таврию, поезжайте сдавайте, посмотрите, в Таврии цены. Минус 20% процентов они берут за реализацию. Они поставили это дело. К Новому году, если есть орехи, опять же, вопрос сезона. Немцы покупают орехи целиком. Потому что экспортировать не разрешают. Когда у них продажа? Они покупают весь сезон, а продают декабрь. и Цена. У тебя все остальное, куда нужно. Можете продавать летом за 3 копейки, можете продать в сезон. Это, это опять же, это опять же это вопрос торга, это вопрос, как оно будет заниматься. Но... И вопросов, на которые ответить невозможно, практически нет, за исключением, что там есть ли мы учили, Все остальное можно найти решение и ответ. А насколько это целесообразно, это второй вопрос. И третий, когда целесообразность посчитали уже финансовой стороны, если это невыгодно, то хоть так сложилось, хоть так это раз, сделал, будет, так и больше заниматься.